ходим мы, прикончив боеприпасы, бросает время нас на жертвенный костер. Ему ведь все равно, ты негр или белая раса. Гори, прими ты свой последний приговор. Охватит пламя нас, отбросив сожаление, взметнет огня пожар в безмолвии небес. Горит в нем костер, без всякого сомнения. Горит в нем род людской, и никаких чудес. Огонь тот погасить не может даже вечность, и каждому из нас на нем сожженным быть. А чтоб раздвинуть мрак, постигнув неизвестность, мы все должны гореть, а не коптить. Геннадий Арцебашев.